Глава 7. На безымянной высоте. Мы читали военные книги, пели военные песни, смотрели военные фильмы и рисовали войну. Мы были детьми воинов-победителей и твердо верили, добро всегда побеждает зло, не только в сказках, но и в жизни. У нас не было игрушечного оружия. Все оружие было настоящим, только слегка заржавевшим. Его находил для нас мой двоюродный брат Олег Соснер. Он был старше меня на 5 лет и вместе с большими ребятами проводил раскопки на местах недавно прошедших жестоких боев. Когда мы брали в руки боевое оружие, прошедшее через огонь и кровь сражений, то, казалось, сами попадали на войну. И, испытывая чувство недетской ответственности, понимали, что даже в игре нельзя прицеливаться в человека. На улице Набережной, где жил Олег, находилась небольшая гора, на плоской вершине которой были советские воинские захоронения. Надгробные плиты на могилах воинов просели и покосились, надписи с именами стерлись и читались с трудом. Холм этот был из красной глины. Летом он высыхал на солнце и превращался в камень. Но стоило пролиться дождю, как здесь возникало непролазное месиво. Ноги по щиколотке увязали в топкой земле, так что приходилось снимать обувь и идти босиком. Когда же обрушивался ливень, потоки воды с ревом устремлялись вниз, и год от года глинистый обрыв размывался и сползал все больше и больше. На этой безымянной высоте мы любили играть в войну. Перед началом игры мы долго делились на русских и немцев, но никто не хотел становиться немцем, так что приходилось метать жребий. Сидя с ППШ в руках над дорогой, по которой мог пройти враг, я был спокоен, ведь со спины меня прикрывал друг Сашка со станковым пулеметом, и мы тихо пели на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те у незнакомого поселка на безымянной высоте. Однажды весной, когда дружно таяли снега, бежали ручьи, жаркое солнце разморозило землю, верхняя треть горы целиком съехала вниз, и прямо на наших глазах разверзлось Блатское кладбище, обнажив торцы полуистлевших гробов. Я слышал, что в сухой песчаной почве гроб с телом человека истлевает за 20 лет, а в глине и болоте мертвецы сохраняются подолгу. И мне почудилось, что погибшие воины восстали из-под земли, чтобы вместе с нами держать оборону на безымянной высоте. Мы словно оказались в эпицентре кровавой битвы. Над нами мессеры кружили, и было видно, словно днем, но только крепче мы дружили под перекрестным артогнем. И как бы трудно ни бывало, ты верен был своей мечте у незнакомого поселка на безымянной высоте. После боя оставшиеся в живых хоронили мертвых, и своих, и немцев. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Мы побеждали, но оставались милосердными к поверженному врагу. Мы любили людей и считали, что люди любят нас. Мы никогда не были на войне и не хотели войны. Об этом пела вся страна, и мы вместе с ней. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины, над ширью пашин и полей, и у берез и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Мы хотели мира во всем мире. Никогда не захочет войны тот, кто держал оборону на безымянной высоте.